ранку. Доброго ранку. Ми налаштовуємо налаштовуємося на весну, як змінити своє життя і здобути нові звички. Сьогодні ми дізнаємося у психолога Альбіна Пчена. Сьогодні у нас у студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Що ж таке Це сама звичка. Пріна. Да. Привычка, да, привычка. Привычка. Это уже некая сформировавшаяся модель поведения, механизм, который закрепился на период многократного повторения, в котором на самом деле человек немножко ощущает какой-то комфорт, то есть потому что чтобы это возникло, нужно было ощутить себя хорошо. Привычка может быть самой-самой разной. Как положительные, так и отрицательные. То есть для кого-то это вставание по утрам и автоматическое выпивание стакан воды. Для кого-то это грызть ногти на светофоре или э, пока стоится в пробке в мини. Для кого-то это прийти на работу и э, поставить сразу чайник для кофе. И это настолько уже до автоматизма, не требующий никаких волевых усилий и никаких познавательных процессов. То есть это происходит бессознательно на автомате. Привычки могут быть самые разные, но лучше их внедрять, легче внедрить положительную привычку, нежели избавиться от негативной. А вот такой вопрос. Как можно вот негативную привычку как-то в свою сторону повернуть. Такое возможно ну, возможно? Смотри, вообще? какую. А какую? Конкретнее легче, да. Я все время говорю «друзья». Что мне с этой привычкой делать? Мария это заметила, мне сказала, ты все время говоришь «друзья, друзья». Друзья. Вот она говорит, что это негативно. Не, я не что негативно, но когда ты каждый раз возвращаешься, это я как-то с нами трошки Хорошо, враги, да, лучше так Ну, Первое, что необходимо, то есть это понимание, действительно ли нужно это заменять. Есть ли мотивация и эффективность себе честно признаться. Ну, на пятерочку я хочу, а на пять еще не очень. Поэтому мне нужна поддержка Мария, которая будет меня периодически напоминать. Плюс, если с самоконтрольным и дисциплином у нас сложненько, значит можно вводить себе мини-штрафы. За каждое слово друзья незаменимое на другое слово. Мария шоколадку. О, нет, давайте шоколадку, я так стану с Мария будет привычка не есть после шести. Это точно. То есть обязательно нужны нам помощники. Нам здесь помогают, кто часто видит, кто, например, занимается более здоровым образом жизни. Если это фитнес или зал, то есть. Соцсети нам в помощь. Я... 30 дней э, не ем сладкого там после шести или занимаюсь йогой по вторникам и четвергам. Это творю есть... привычку просто. И да? выкладывать и... фотографии на фейсбук, да? Есть... мы не перед людьми. Да, потому что, чтобы приобрести привычку, нам не хватает самодисциплины. Раз она у нас уже не закрепилась, то есть нам нужно усилить этот контроль, самоконтроль с помощью друзей. А, плюс можно также, ну, поощрять и наказывать себя в том числе. Если мы хотим внедрить какую-то новую привычку, тоже нужно создавать определенный ритуал. Если мы а, возьмем здоровый образ жизни, вот зарядка утренняя, то тогда это определенное пространство, то есть в одной комнате, на одном коврике, в определенной форме. То есть нужно организм, психику, физику привыкнуть к тому, что все это стабильно, это все структурно. 21 день это чуть-чуть, это больше как зернышко посадить и дать ему первое время прорасти. Все-таки фиксируется 90 дней, тогда это доходит до автомата. А вот я хотела что... запытать, ты 21 день кажется, что вийде в звучку, але не 90 дней. Это 21 день это такая диагностика, то есть, насколько действительно приживается эта привычка, то есть, насколько она. И 21 день это если изо дня в день. То бишь, если входим ну, на йогу, то, конечно, это 21 занятий. 21 занятия а не сегодня я пропустила и уже это ага. фиксируется. Мне нравится, как я бы насколько наказать себе за какую-то там привычку, тип, ну, я скажу, друзья сегодня. Так, значит, такое наказание. Если я скажу, друзья сегодня, я поем шашлык. Хорошо, друзья, наказать себя, но... наказание, это может быть, да, 30 приседаний, полезное для тела, то есть наказание должны быть Полезное с приятным. Полезное с приятным, то есть, ну, первое, важно понять вообще, зачем водить какую-то привычку, зачем избавляться. Если кроме окружения вас она действительно не вызывает такого дискомфорта, будет очень слабая мотивация, она просто не закрепится. То есть не будет в этом потребности. Вы с 21 день, и... Все одно слабо перейде, повернеться в ту фазу, яка була? А якщо ми хочемо а, зробити для себе декілька зв... от е, я хочу з весни, прокидається на, на пробіжку здорове харчування, на тренування запишуся, і так далі. І так далі. Чи ви вважаєте, що потрібно ну потроху вводити? Е, те звучки? Дозировать необходимо, конечно же, но нужно понимать, что если выпить утром стакан воды, это занимает там одна минута, а пробежка 15, то есть постепенно, поэтапно. Лучше начинать вот весна, да, ну зачем весна, вот прям с завтрашнего дня начинаю, то есть 7 дней. Пишу себе какие-то стикеры, напоминалки, опять же таки, включаюсь в этот процесс, через следующие хотя бы 7-10 дней добавляем еще привычку, то есть эффект на нарастание комом одно за другим, потому что, опять же таки, не сработает привычку необходимо осознавать, мотивировать и максимально ее хотеть. То есть, если же она больше нужна для окружения, то Угу. А есть такие э, привычки, которые приводят знаю, к патологии какой-то, к нервным свивам. Угу. Такое тоже бывает? Ну, а, ну, если привычку, например, взять там, грызть, например, ногти, ручку, или на самом деле это всегда -то говорит о том, что есть какое-то внутреннее напряжение. Если с этим напряжением не работать, а, то безусловно, рано или поздно оно придет, приведет к какому-то а, последствию, невротическому тику или еще что-то. То есть важно наблюдать, и здесь мы на самом деле в привычках своих не отслеживаем. Нам нужны помощники. Думаю, Дмитрий, вы не часто видите. Что вы, говорите, что вы говорите друзья, но есть вот, Маша, которая да, напоминает. напоминает. И очень часто мы, делая какие-то минимальные привычки, мы не отслеживаем, мы даже не замечаем, это делаем настолько на автомате, что полезно несколько дней провести такой видеоанализ себя, либо же вот помощь друга, что ты сейчас делаешь. То есть ты заметила, что ты приходишь и ставишь там чашечку в определенное место каждое утро, приходя домой, там швыряются носки, снимаются обувь, швыряются носки, это уже до автомата. И на самом деле, то есть человек не замечает, нам уже помощник, либо же вот там неделя осознанной жизни. Я четко, вот что я сейчас делаю? Постоянное задавание себе вопросов. Тогда будет значительно легче. К неврозу может привести. Куринь, алкоголизм. Только ты прям с языка. В этой же партии я ну, на, на самом, самом деле, деле, это уже зависимость. Но начиналось все с привычки. Начиналось все с привычки, да, зачастую, если многих курильщиков спросить, это не приносило какого-то положительного сразу эффекта, и курение было неприятно, допустим, в подростковой возрасте, но желание там становиться взрослее или быть как все, или просто ходить вместе со всеми на перекур, закрепило 21 день, и в дальнейшем это уже пошло как физическая зависимость именно никотиновая. Но э, в привычку просто перебить курение, другой привычкой нет, есть этапы которую нужно работать как зависимость. Если мы говорим об алкогольном, для кого-то привычка идти с работы, взять, не знаю, это может быть, и пиво или что-то, и прийти и сразу снять напряжение. Это доходит до автоматизма, и даже когда человек идет без напряжения, он все равно заходит в магазин. Uh -huh. То есть тогда да, это привычка. Ну, если зависимость, то, конечно, работа на более глубоком уровне строится. Ой, спасибо вам, будем намагатися вводить хорошие привычки, никаких. Да, друзья. Приседай, пожалуйста. Приседай, друзья. Сейчас объявлю. Спасибо. Он даже, что вы приходите, до нас. Это же привычка, что они приходят нам полезные советы дают. Да, хорошие. Это хорошая привычка. Поэтому имейте только хорошие привычки, не говорите плохих слов, не пейте, не курите. смотрите следующую рубрику от Паши Усика, он знает много о Ютубе.